Всем привет! Сегодня 2 июня, уже второй день лета, а мы что-то замерзли. Неделю сначала мы жарились под конец мая, а вот наступило лето, и все, мы дрыгнем. Вчера весь день почти шел дождик, сегодня дождя нет, но прохладненько. Наверное, послезавтра начнется у нас опять потепление. Надеемся. Интересно, там вот желтое пятно почему-то не зеленеет. Стоит сухая трава. Вообще это первый раз такое. Вон, видите, облака у нас ходят. Тучки или облака. Но дождя не было сегодня. Затопили каминчик, чтобы слегка погреться. Сейчас в деревне тихо, никого нет. Одни мы дачники. Остальные все люди работают. Прикрыли, чтобы кабачки хорошо взошли. Там 2 кабачка растут. Там тоже посходили, можно уже снять. За камином никто не смотрит. Ребята сидят, чай пьют, греются. Ой, вот и споткнулась за пуфик. Разожгли. Сейчас посижу, погреюсь. Хорошо сидеть возле каминчика, когда на улице прохладно, неуютно. Возле каминчика-то хорошо. Третье июня утро. Тучи. Прохладно. Но птички поют. Всем доброе утро. Ну, погодка нас пока не радует. Ветерок. Что у нас тут делается?
клумба такая черная. Пока на ней ничего. Розочки только начали так слегка листиками обрастать. И больше ничего. И там тоже ничего. Вот такие вот у меня клумбы нынче. Ну ладно, я здесь рассажу цветочки. Вот здесь уже вылезает колокольчик. Будет хорошенький, беленький. Вот здесь тут гвоздика распушится, сиреневая. Ну и розочки себя покажут. Ну, а здесь у меня пока растут временно цинии. Я их потом рассажу. Потом дальше видно будет. Пока как-то так. Так, Розочка, как ты себя чувствуешь? Что у тебя с листочком? Что с листочком? А он уже бутончик. Начинают потихоньку набираться бутончики. Комаров так это ужас. Комаров ужас. Тля, зараза, появилась. Борис вчера все опрыскал. Все опрыскивал. Сейчас покажу. Зараза. Вчера ходила с брызгалкой. Это слива. Вон что делается. Пчелки, не летали бы вы пока здесь. Вам здесь пока делать нечего. Или это оса? А это оса. Тебе что, нравится трава? Тебе трава нравится? Это что, ведро-то здесь валяется? Интересно, бросили. Птички хорошо поют. Они всю ночь поют. О, маки скоро распустят. Какие бутоны набрали. Потом я вас тут подкопаю. Ладно. Сегодня кое-какие дела наметила. Как хвостики. Мягонькие. Так, надо теплицу открыть. Ой. У нас тут сплошные кочки. Все запотело. Так. Где тут крючочек? Кусачки. Ну что, помидоры, как вы тут поживаете? Цветете? Ну да, цветочки есть. Вон, смотрите. И тут. Паучок, паучок, смотрите. Видно? Побежал, побежал, побежал. Побежал, побежал паучок. Ой, как тут жарко. Так, а это вот знаете что? Все горчица у него. Это все горчица между кустами. Не знаю, как он с ним будет бороться. С этой горчицей. Так, тут немножко. Сколько перчиков? 4 штучки всего. 4 перчика у нас. Так, с той стороны надо открыть. Пиончик тоже зацветет. Муравьишки по бутонам бегают.
но они не мешают им. Это мое глиняное чудо. Глиняное чудо. Скоро чебрец зацветет. Вот этот вот. Это камнеломка. О, а тут-то какой паук бежит. Ты куда делся? Так, а здесь только форточку откроем. Пока. А вот здесь такую новогоднюю мишуру вешала. Залетают птички. Сейчас оборвалась она, конечно. Залетают, потом вылететь отсюда не могут. Вот повесила специально, длинная была. Чесночок. Тут тоже помидоры. Засохла облепиха. И чего ей не понравилось? Маленькое деревце такое было. Засохло. И этот мужик тоже засыхает весь. Может быть, просто замерз? А тут птичье царство. Там ниже речка протекает. Сейчас здесь клещей нацепляю. Я побрызгаю, справлю. Здесь соседи картошку хранят. Погреба такие. Домики. Тут у нас бугор за заборчиком. Здесь клубника. Это у нас на самом заднем участке, за старой баней. Такое местечко есть. Понемножку тоже цветет. Ух ты, а чего ты усы тоже выпустила? Оторвем. Я в Максимкиной старой рубашке хожу. Так, это у нас клубничка в том году посажена осенью. Ладно, нам домой идти завтрак готовить. Здесь тыква, вот зацвела, а там семенами посадили, прикрыли. Ну, по-моему, там кое-что взошло. Это кто так поет? А там кукушка.
Она далеко сейчас. А то прям прилетала к нам сюда на елке, как начнет куковать. Купена. Ее, правда, он обкашивает. Смотрите, какой шмель. Не трогаю тебя, не бойся. Ну ладно. Короче, здесь я что-то еще посажу. Не будет так у меня черно. Ладно, надо идти завтра готовить. Тюльпаны отцвели с одной стороны. Здесь вот распустились такие желтенькие. Максим сказал, что надо керхером площадку мыть и дорожку. Ну, наверное, надо. Вот еще цветут тюльпанчики. Самостоятельные, которые я вот подставила. Подставочки. Ну, хорошенькие такие. Дождик был сильный и ветер. Так, чтобы не упали. Вишня отцвела уже, интересно, опылилась она или нет. Сирень еще цветет. Какой запах-то! Какой запах! Я перед сном вечером выйду сюда и постою здесь и наслаждаюсь запахом сирени. И вот такая погода третий день. А Максим сейчас говорит: идите прогуляйтесь, пройдитесь по деревне. Льет. Прохладно дома. Печку неохота топить, вот топим камин. Четвертое июня. Наконец-то настал теплый денечек. Солнышко, но облака. Это не страшно, дождя не будет. Тепло. Правда, ветерок. Он как сирень колышется.
Ребята ремонтируют газонокосилку. Что-то там сломалось, пытаются ее наладить. Так, сегодня решили сделать шашлыки. Вчера замариновали мясо. Но думаю, наверное, все-таки мы их сделаем. Главное, чтобы к вечеру дождик не пошел. Клематиса мне в этом году, наверное, не дождаться, чтобы он оплел вот эту вот конструкцию. Я его обломила весной, поэтому он будет маленький в этом году. Не плетет мне эту штучку. Травушка моя тут подрастает. Травушка-муравушка. Это я там мелькаю. Вот этот батон, ну вот он сначала хороший вылазит, потом весь в стрелку. Не знаю, так и должно быть, что ли? Огурцы подрастают. Угу. Мы вообще-то должны уже их кушать. Они вот только еще маленькие. Пенек. 2 пенька. Лейка. Какая погода сегодня хорошая. Так, что у меня тут нового? Ничего нового нету. Что может прибавиться за один день? По-моему, сегодня шашлык у нас все-таки будет. Огонек горит? Горит. Ну что, будем сегодня шашлычок? Нет. Не будем? Ну как так? А зачем, спрашивай? Когда видишь, что делать? Только так? Вопрос задать? Дождались хорошего денька, хорошей погодки. Для шашлыка. Да. Да. Ну так, скатился. Полез доставать. Съедобный будет? Не. Тут вообще съедобного ничего нет. Слушай, ну комары не кусают вроде бы. Так пока здесь. Спираль. Они Тлеет? не кусают. Нет. Это потому что здесь мы. А, еще дымочек от этого идет, от мангальчика. Не переезжай, пожалуйста, он тот черный. Он тот черный. Там угля много. Что делать? Может, их попозже положить надо было? Зачем? Видишь, ничего. Все жарится хорошо. Красивые какие. Ты голодная, наверное? Я голодная. Готовы уже? Нет. Они вот эти 3 штуки, пока ты ходила, они уже сгорели. Я ходила 1 минуту, Ира, даже этого меньше. вполне достаточно. Там шкурка черненькая, это кажется, что они поджарились. Может быть. Но самое главное, что я их, по-моему, сделал такими остренькими, хорошими. Такими остренькими, хорошенькими. Да блин, рука. Жар сильный. Так, решили дома кушать. Вообще рассчитывали на улице. Ну, столько комаров. Ну все, шашлык готов. Открываем сезон дачный. Шашлык у нас первый в этом сезоне. Борис Николаевич, спасибо большое. Шашлычок, помидорки, там огурчик
чем там петрушечка, укропчик. Такая вот симпатичная картошечка. И вот такой зажаренный баклажанчик. Ну, спасибо Борису Николаевичу за его труд и за то, что он нас порадовал шашлыком. Надеемся, что погода не испортится. Туча, уходи, не мешайся. Думаем, зима не наступит.